Знижувати мобілізаційний вік не варто, а молодь, яка хоче воювати, і так піде. Знову ж таки, в інтерв'ю нашій кореспонденції Христини Луцик зазначив військовослужбовець Владислав Дацик-Дацький. На його думку, мінімальний вік призову має бути 25 років. Послухаємо далі, ми проговоримо цей момент. Я б не хотів щоб 18-річних хлопців мобілізували. Я вважаю, що це. Ну... Це максимум 25. Ну, опускати нема куди. Якраз свідомі вже люди. які ну, дивіться, трошки... ті, хто хочуть молоді, вони так прийдуть. А ті ну, люди, які ще нічого не бачили. В нас ще е, хватає людей за 25 років, за 30 років. І вистачає, що їх, навіщо дітей трогати? Ну, я вважаю, ну, якщо вже. Ми спустимося до тої вікової категорії, це значить уже все, вже все потрачено. Ну, просто я знаю, що у нас вистачає людей. Старших за 25, за 30, за 35. Просто я не знаю, чи їх не бачать. Здорові, лби, фізично розвинуті. Ну, на твою взгляд, коли починають грати, 25 лет, а давайте ми до 20 і чи 23 ділимо 22. Ну вот, ну мне так сложно на эту тему, я тебе скажу, особенно тебе вот это вопросы даже формулировать. Потому что эта тема специфическая, и не особо я имею миро, моральное право вообще на эти темы все рассуждать. Знаешь, одно дело, если бы ты меня спросил о средствах массовой информации или что такое пропаганда, или что такое правда, я бы тебе тут лекцию прочитал на три часа, понимаешь? А касаемо, кто как воюет и сколько должно быть кому лет, мне сложно даже тебе, человеку военному, это даже в вопросе формулирую, Но тем не менее, я спрошу, вот как на твой взгляд? Я категорически против того, чтобы мобилизировали, я бы назвал, детей ниже 25 лет. И правильно вот сказался мой коллега, те, кто хотят воевать, я хотел воевать в 14 лет, и мой отец взял меня на войну. Те, кто хотят воевать, они и так пойдут на войну. Так что для этого не нужно принуждать скажем так, молодое поколение, которое есть будущее Украины и будущий потенциал Украины, э, заставлять идти его на войну. Он может быть более полезен сегодня здесь, будучи IT-специалистом или занимаясь чем-нибудь еще в пользу Украины. Так что я категорически против, чтобы возраст, скажем, был бы хотя бы 22 года. Я в 14 лет получил настолько большой стресс, что это практически повлияло и определила мою, мою будущую жизнь. Извини за выражение, и извини за воспоминания. Да, Но и ты довольно... был в плену в 14 лет. Да, я был в плену в 14. Сколько времени? Три месяца. Три месяца. В 14 лет ты был вместе с отцом в плену. Три месяца. В 14 лет. Да.